Садимся удобненько, можно лечь, руки-ноги не перекрещены, глаза закрыты. Очень мощный поток идет, очень мощный. И сделайте глубокий вдох-выдох, расслабьте свое тело, дышите медленно, глубоко, спокойно, в своем темпе. И вот уже очищение пошло, я чувствую, вас очищает, хотя еще ничего не сказала, супер. Здорово. Сегодня вообще волшебный день, очень мощные энергии. Я увлеклась восточной астрологией. Это наука целая, бадзи, фэншуй. И меня это настолько увлекает, потому что я чувствую вот эти вот энергии, которые в пространстве меняются. И сегодня день я выбрала не случайно для вебинара. Я сначала хотела провести его 16-го, но потом поняла, что сегодня лучше. Потому что очень мощные энергии. И очень мощные энергии как раз вот именно в это время. И я вот вижу, чувствую просто, как вот этот поток просто зашкаливает. Итак, я вижу, что восьмерочки еще прибавились, значит, не зря я немножечко такую паузу сделала. Вижу, что вы дыхание успокоили, вы расслабляетесь. И представьте, что вы стоите в прекрасном месте, у кого-то это лес, у кого-то это полянка, у кого-то это может быть горы, или что-то еще, или какое-то сакральное место. Вы находитесь прямо сейчас в прекрасном месте возле водопада. Это необычный водопад, потому что вместо воды в нем вниз течет мягкий белый свет. И поместите себя под этот водопад, встаньте под него, под этот водопад света, и почувствуйте, как вот этот прекрасный божественный белый свет, он струится по всему вашему телу, начиная с головы, вниз, плечи, руки, грудь, спина, струится по ногам. Почувствуйте, как вот этот белый свет расслабляет еще больше ваше тело, ваш лоб, рот, расслабляются мышцы шеи. Затем белый свет течет по плечам, затылку, расслабляет ваши плечи, они становятся мягкими, расслабленными. И белый свет стекает по вашей спине, и вы замечаете, как напряжение уходит. Спина становится мягкой, расслабленной. И свет течет по вашей груди, по вашему животу. И вы чувствуете, как все больше и больше вы расслабляетесь, без всякого усилия. Вы можете дышать глубже и глубже. Это позволяет вам ощущать себя расслабленно, приятно. И свет течет по вашим рукам, по вашим ладоням, вашим пальцам. И вы чувствуете, как ваши руки и ладони становятся мягче, расслабленнее. И свет течет по вашим ногам, спускается к вашим ступням. Вы чувствуете, что и они расслабляются, они становятся мягкими. И этот удивительный водопад из белого света сейчас обтекает все ваше тело.
И вы чувствуете себя совершенно спокойно и безмятежно. И с каждым вдохом и выдохом вы расслабляетесь и наполняетесь свежими силами. Происходит наполнение каждой вашей клеточки свежими силами, энергией, белым светом. И он как кокон окружает ваше тело, наполняет все ваши энергетические тела свежей, чистой, божественной энергией. И сейчас мы будем завершать практику. Благодарите этот водопад света за то, что он вас так чудесно расслабил и наполнил. Поблагодарите энергии друг друга за наш совместный круг. Пошевелите пальчиками рук, пошевелите пальчиками ног. Потянитесь, как это делает кошка, задремавшая на теплом солнышке. Выпрямьтесь и откройте глаза. Вы здесь и сейчас.